Когда это произошло? Летом 1974 года. Мне было 16. Да я только и слышу постоянно, что ты занят. Да ты хоть знаешь, какой класс твоя дочь заканчивает? Уже был такой разговор. Конечно, ты только и ездишь на свою рыбалку с мужиками. И в гараже копаешься. Да я могу хоть раз в свой законный выходной отдохнуть. Так ты отдыхай дома. Знай, ты когда с дочерью в последний раз время проводил? Да хоть сейчас. Лера, поехали! Куда ты ее повел? На отдых! Фу. Лера, я тебе вещи потом завезу, отдохнешь хорошенько. С мамой потом разберемся. Лагерь, кстати, у нас образцовый. У меня там хороший знакомый работает. Отдохнешь. С каждой минутой я была все дальше от дома, но все ближе к неизвестности. Сачка, за испуг. Да ладно тебе, пионерка, не пугайся. У нас тут не лагерь, а полный атас. Пойдем покажу. Первое время мне там не нравилось. Я не могла найти себе места. Но потом... Хочешь, я в глаза взгляну в твои глаза, и слова припомню все и снова повторю. Привет. Пойдем с нами играть на гитаре. Кто тебе сказал? Ну кто тебе сказал? Кто придумал, что тебя? Я не... Давайте ближе к сути. Что вы помните о вожатых? Последнее, что я помнил... Лера, ну что, ты освоилась? А то первые дни на тебе совсем лица не было. Да, все хорошо, просто начало не сдалось. Ну и отлично. Помни, что если что-то случится, ты всегда можешь обратиться ко мне. Спасибо. А можно мы еще, кстати, с девочками сходим погулять до отбоя? Ну смотрите, до отбоя осталось 15 минут. Успеете? Да, конечно. Я не могу вспомнить этот момент. Так вы успели вернуться к отбою? Ну неужели вы ничего не помните о событиях последней ночи? Мне нужно, чтобы вы вспомнили. Ну же! Ты разговаривала с вожатой, но ничего не заподозрила. Вы что-то вспомнили? Вон! Люди больше не услышат наши юные смешные голоса. Теперь их слышат только